Приветствую всех, кто зашел на мой расклад. Добро пожаловать. Огромнейшее спасибо всем, кто пишет свои отзывы о том, как проигрывается с вами та или иная ситуация, кто делится своей информацией, своими впечатлениями, замечаниями. Я всегда этому очень рада. Спасибо вам большое. Неважно, негативные они, либо положительные. Но негативных у меня практически нет, это единицы. Очень-очень мало. Там 2 или 3 вообще со всего канала. В основном у меня такие осознанные, добрые подписчики. Правда, я вас очень люблю. Вы просто даете мне вот эти силы для того, чтобы я вам помогала. Потому что видео я стараюсь выкладывать и ежедневно. Иногда выкладываю по 2 видео для того, чтобы вам шла помощь, именно та, в которой вы нуждаетесь. Пишите, пожалуйста, что вы хотите, какие вам нужны работы, какие вам нужны расклады, что вам интересно. Конечно, я для вас буду стараться и делать. Огромнейшее спасибо всем, кто присылает донаты. Пусть вам Вселенная и высшие силы присылают гораздо больше того, что вы отдаете. Те, кто делает откупы, как-то помогает животным. Это нужно делать обязательно. Пусть некоторые говорят, что вот вы вытягиваете деньги. Нет, я не вытягиваю деньги, поверьте мне. От всего нужно откупаться, от нечисти тоже надо откупаться. Это закон Вселенной. Если ты что-то взял, то ты должен отдать. Не отдашь, значит, возьмут в 10 раз больше. Поэтому будьте благодарны, пожалуйста, тем людям, которые вам помогают. Ну что же, а сегодня у нас расклад с вами про соперницу. Давайте-ка посмотрим, кто она такая и будет ли она, что она делала к вашему мужчине, посмотрим. И будет ли она еще что-то делать. Произнесите свое имя для того, чтобы расклад с вами как-то резонировал. А мы начинаем. Кто такая ваша соперница? Пусть карты нам покажут ее лицо. Кто она такая? Так, а у нее начинается какой-то новый этап. У нее начинается этап завершения ее любовных похождений. Девочки, наверное, некоторые из вас начали чистки своих мужчин. И вот этой даме начинают закрывать дороги. У нее завершается вот этот любовный треугольник. Ее любовные приключения. Да, девочки. Здесь ей конкретно закрывают, девочки, мужчину-то от нее закрывают. Значит, некоторые из вас уже начали работу над своим мужчиной. Посмотрите-ка, а. Прям очень-очень хорошо. Что тут со счастьем у нас? Ух ты. И счастье ей закрывают, ребят. Да? И высшие силы прямо вмешиваются. Угу. Посмотрите. Возможно, кто-то заказывал свои чистки своих мужчин. Если вы заказывали чистки своих мужчин, то эти чистки начали свою работу. Вашей соперницы закрывают ее счастье. Закрывают. Значит, мужчина начинает потихоньку очищаться от всяких ее таких дел. Ну, а кто-то находится в поиске мастера, который поможет вот это вмешательство убрать. Так что это очень хорошо. Так, а покажите нам, пожалуйста,
как ее видят высшие силы. Как видят высшие силы вашу соперницу. Ох ты! Она находится в подавленном состоянии. И ее очень жестоко, вы, девочки, вы ее начинаете побеждать. Слушайте, вы посмотрите, карты все при вас вытаскиваю. Вы начинаете ее побеждать. У нее здесь, ее закрывают. Ее очень жестко закрывают высшие силы. Прям придавили вы ее хорошо к земле. Те, кто планирует только чистки мужчин, пожалуйста, начинайте чистки для того, чтобы не упускать время. Если высшие силы вам уже делают подсказки, и ваши соперницы идут ко дну, то значит пришла ваша пора, кто еще не делает и не смотрит чистки. Так. В разочарованиях она сидит, в очень больших разочарованиях. Она в мечевых позициях. Во-первых, здесь она пытается еще что-то как-то воздействовать на вашего мужчину, но здесь уже процесс пошел. Давайте-ка посмотрим, мне просто интересно, что она будет делать еще вашему мужчине. Потому что все равно после каждой чистки нужно ставить защиту. Вот если вы мужчину почистили, поставьте ему защиту. Но защиту, конечно, им лучше ставить индивидуально. Индивидуально делать защиты. Так будет гораздо надежнее, чем это будет защита онлайн. Сейчас я набираю группу на чистки под финансового канала, чистки на здоровье и открытие дорог. Пожалуйста, обращайтесь. Там группа у меня состоит из 3 человек. Это практически, ну, как индивидуальная работа. Но по финансам там выходит в раза 3, конечно же, дешевле, чем индивидуальная работа. Поэтому вот, пожалуйста, обращайтесь. Можно поработать еще таким способом. Итак, что ваша соперница собирается? Морить на вашего мужчину или нет? Давайте посмотрим. Так, ну что, как всегда мы идем куда? Мы идем на кладбище. Ну куда ж мы еще идем, да? Делать князю, что мы собираемся? Вот. Да? Душе. Ну, конечно. Она в душевных муках и собирается идти снова на кладбище. Одна дорога, только туда. Ну, как же, да, где просить помощи-то? Что ты будешь делать? Да, будет обращаться к богам, чтобы разрушить вашу семью снова. Да, боги у нее сильные. Снова пойдет на кладбище и будет делать там свои темные дела. Ну вот будто заняться нечем. Правда? Да. Хочет возрождения. Естественно, будет обращаться, будет работать со своими темными богами и сущностями и тому подобное. Здесь она еще думает, какую сделать работу для того, чтобы эта работа на него легла. Для того, чтобы у нее снова появились возможности для встречи, чтобы он опять по ней скучал, страдал, будет делать привязки. Привязочки, чтобы он снова искал к ней работу. Но здесь говорят, нет уж, говорит, все, пора прекращать. Вот. Прекращать таскать на кладбище, на всякие капища, разного рода дары и откупы. Здесь ей уже дорожку-то перекрыли, даже если она будет ходить.
дорожку уже потихоньку начинает закрывать. Но здесь вот, очень сильно она хочет любви. Очень сильно хочет. И попрется ночью. Снова пойдет ночью на кладбище делать любовный приворот. Так, как ты это будешь делать? Вот. Она даже пойдет не одна. Она пойдет с такими же разочарованными и отверженными, которые не хотят работать над отношениями, над собой, а им проще, да, собрать шабаш, пойти на кладбище, сделать привороты, и все будет хорошо. Так, что ты будешь делать на мужчину? Угу. Для того, чтобы он ездил к ней, да, для того, чтобы у него была страсть, чтобы он ей дарил подарки, для того, чтобы ей было хорошо, чтобы ее желания исполнялись. Да, будет просить, очень будет просить, для того, чтобы мужчина снова оказался в ее подчинении. Закрыть его хочет. Да, вот она, ведьма, выходит. Закрыть его у себя хочет. Чтобы ваши отношения заморозить. А на вас она что-то делает? Покажите нам, делает она что-то на вас, вот лично на вас. Да, а потом собирает урожай. Да, она прям вашу семью хочет разрушить. Прям вот под самый корень, под самый корень. Для того, чтобы вы остались в одиночестве. Чтобы вы были в одиночестве. И она это делает. Даже у вас могут быть всплески агрессии. Счастье ваше забрать, одолеть вас, чтобы вам было тяжело, чтобы вы со своим мужчиной были как Змей Горыныч, чтобы вы ему к себе закрыли дорогу, а он бы ушел к ней, и ей было бы очень хорошо. Рассорки бросает. Да, ключик она подбирает разные ритуалы, действует разными способами, а вы на него кричите, вы на него злитесь, у вас прям всплеск агрессии бывает до такой степени, что там уже это «мама, не горюй», да, скандалы. А это все почему? И это приходит совершенно внезапно. А это приходит потому, что она бросает на вас рассорки. Именно на вас, чтобы вы с ним ругались. А его она, вашего мужчину, привораживает, притягивает к себе, закрывает, чтобы он был с ней. Любовь у нее, видите ли. Ну-ка, получится у нее вот этот раз. На этот раз получится. Вот пойдет она на кладбище. Получится у нее вот эти все ее черномагические работы. Змея, говорит, прикидывается другом. Да получится. Вот будет опойку какую-то делать. Делать будет опойку. То же самое вино, да? На могилу закопает, а на утро пойдет, заберет и вашего мужчину напоит. И будет он снова у нее вот, как собака, бегать за ней. А вам-то что делать? Что вам делать? Угу. Угу. Просите, говорит, род просите, чтобы помог. Ну и здесь говорят, что какую-то просите ведунью родовую, которая вот вам поможет, да, почитает молитвы, сделает разного рода ритуалы. Ну, девочки, все вытаскиваю
на камеру. Ничего не подделываю. Да, для того, чтобы было правосудие, чистить надо. Убрать вот эти все мороки с мужчины, что нужно проявить силу. Да. Если кому-то нужны индивидуальные работы, пожалуйста, обращайтесь, потому что здесь баба не унимается. Ей преграды вроде ставят, да, но она все равно идет на пролом. Идет на пролом. Так, а вам что делать? Надо чиститься? Да, говорит, вам тоже нужна... Угу, надо возрождение. Принять какое-то мудрое решение. И тоже здесь на вас много чего сделано. Нужно подниматься вот с тех... Понимаете, вот когда она бросает на вас... Здесь в основном такие темные кладбищенские ритуалы, да. Около вас тоже может быть какая-то сущность, которая вас вот прям грызет, грызет, подъедает, вот так прям изнутри, как червячок точит. Отсюда ее нужно убирать, потому что вы, во-первых, себя чувствуете в стрессовой ситуации, теряете энергию. Некоторые могут скандалить там вообще до безумия, а потому что и ненависть к мужчине просыпается. Она его хочет, как мы уже видели, от вас забрать. Да, да. Так что, говорит, проявите мудрость здесь. Да, я же говорю, что кто-то даже вот такие болезненные ситуации на вас тоже вот путы одеты. Поэтому вот нужно с этого якоря подниматься, раздувать паруса. И хватит лежать, говорят, снимайте вот эти все свои путы, оковы и действуйте, действуйте. Да. Потому что победа однозначно будет за вами. И вы ей хоть как отомстите. Потому что высшие силы, как-никак, они на вашей стороне. И род вам тоже здесь будет в помощь. Да, вот я и говорю, что... Прям судьбу меняет. Меняет судьбу. Вот и рассорки. И из-за этой вот сущности-то они идут. Вот. И вам меняет судьбу. И мужчине меняет судьбу. Да. Для того, чтобы вот... Ой, кошмар. Да, девочки. Ага. А если судьба поменяется, вы посмотрите, что тут будет. И потеря и дома, и потеря себя, и нищета, и духовная нищета, может быть, и материальная нищета. Так что обращайтесь к богам, обращайтесь с молитвами, чтобы сохранить, да, сохранить ваш очаг домашний, чтобы у вас все-таки солнце засветило снова. Ну, а очаг здесь после хороших как бы чисток, да, сохранить можно будет. Убрать вот все вот эти наваждения с мужчины, то да, здесь у некоторых из вас очень хорошие результаты показывают. Так, ну-ка, а давайте что спросим? Что-то мы не спросили, что этой даме-то будет после ваших чисток-то? Что ей будет? Ей там и так не очень хорошо. Ну, давайте. Ну, преграду ей поставят. Все, говорит, закроют ее. Закроют все движения ее. И прям, знаете, как не было бы у нее пожара. Вот что. Все, препятствия поставят такие, что она уже больше к вашему мужчине не подберется. А вы знаете, у нее здесь может быть что-то с головой. И шизофрения, может быть, она умом тронется. Когда вот эти бесы, сущности, там все мертвяки, покойники к ней припрутся обратно, что она там понацепляла на вас и на мужчину, она, некоторые умом тронутся. Кстати, посмотрите чистку, я выбросила вот на канале, у меня там есть чистка мужчины от приворотов кладбищенских, от магии, от порчи. Поэтому можете
еще проработать здесь. Да, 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 да. Здесь еще, знаете, она может и с зеркалами работать. А знаете как? Она на себя вот напускает такой вот а, тоже есть морок для того, чтобы людям нравиться. Угу. И вот это все как спадет, спадет, и с мужчины как спадет, спадет, и он увидит на самом деле, что она из себя представляет. Да, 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 да. Все, вот он бумеранг. Бумеранг и вышел. Да, и вы выйдете вот из этого лабиринта, и вам поможет какой-то мудрый человек отправить вот этот ей бумеранг. Ну, так что, девочки, да, вот кувшинка – это возрождение ваше. А ей, да, это полная шизофрения. Пусть она в этой шизофрении живет до конца дней своих. Но есть такие, которые совершенно неугомонные. Ей говорят стоп, она говорит нет, я перепрыгну, переломаю ноги, ну, поползу дальше, да, на кладбище. Ну, такое бывает. Ну, пусть ползет, да, пусть ползет. Туда ей и дорога. Ну что ж, спасибо большое, что вы были со мной на моем раскладе. Надеюсь, какая-то информация для вас была полезна. Пишите, пожалуйста. Буду ждать обратной связи.